Храп побежден. На Урале сегодня провели инновационную операцию, которая избавляет людей от этой патологии. Причем занимает она не более 20 минут. Елена Копырина выяснила, за счет чего удается этого добиться. Дышать, не задерживать дыхание. Человеку, страдающему от храпа, дважды это требование повторять не приходится. Иван – первый человек на Урале, который решил излечить недуг при помощи инновационной методики бескровного хирургического вмешательства. Операцию провели в дорожной больнице Екатеринбурга. Под контролем пальца максимально натягиваем небо. Дыши, дыши. Врач из Республики Беларусь Жанна Колядич делится опытом с уральскими коллегами. В руках отоларинголога не скальпель, а пистолет. С его помощью доктор вживляет в небо пациента 3 миниатюрных имплантата. Нажали, вышли. Имплант установлен. Пластины изготовлены из пористого синтетического материала. Они поддерживают и укрепляют стенки верхних дыхательных путей, тем самым открывая путь для свободного прохождения воздуха. Храп сам по себе – это просто звуковой феномен. Но бывает социально значимый храп, который мешает жить. Синдром остановок дыхания во сне – это заболевание смертельно опасное. По статистике американской, до 37% населения имеют смертность от этого заболевания. Врачи отмечают, что с каждым годом людей, страдающих храпом или апноэ сна, становится все больше, и медики ищут новые методики лечения этой патологии. Были способы лечения, это хирургические, радиочастотная хирургия, фарингопластики, которые проводились под эндотрахеальным наркозом, но не всегда тот результат, который хотелось бы, достигался. Новый метод оказался не просто эффективным, но еще и простым. Не только для медиков, но и для пациентов. Можно оперировать десятки человек в месяц. Операция по установке небных имплантов не требует госпитализации. Ее делают амбулаторно всего за 15-20 минут. Все это время пациент находится под местной анестезией. Но операция, по словам врачей, это основное, но не единственное оружие в борьбе с храпом. Врач одной специальности эту проблему решить не может. Это может быть только, вот как мы здесь стоим, сомнолог, челюстно-лицевой хирург, я оториноларинголог. И с привлечением врачей других специальностей, может быть, попытаться сдвинуть вот этот камень и решить этот вопрос. Ивану пообещали, что к лету он забудет о том, что когда-то храпел. Как у вас самочувствие? Елена Копырина, Александр Жанников, Вести Урал.